Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Дорогие братья и сестры, дорогие сограждане, скоро пройдут выборы в Джугурку-Кинеш, и уже очень много опасений, слухов и интриг. Муфтият, мечети, вне политики. Но мы хотим напомнить вам, каждому. В Коране Аллах говорит: «Фазаккир фа инна зикра ля танфа'л му'минин». Напоминайте, и поистине напоминание помогает верующим. Политика ислама строится на привлечении благ большинства, избежания вреда и угроз. Придерживаясь нейтральности, хотел бы призвать всех к единству, честности и порядочности. Недопустимо использовать ислам, религиозные чувства верующих, чтобы достичь власти или получить должность. Недопустима и показная религиозность, так как это очень близко к лицемерию. Аллах знает наши намерения и все дела по намерению. «Иннамаль а'малю бинният». Поистине, все ваши дела по намерению. Так сказал наш пророк, саллаллаху алейхи вассалям. Хочу напомнить, власть – это всего лишь средство, чтобы попытаться улучшить жизнь простого народа. Власть не является целью. Хочу напомнить, конечно, всегда были и те, кто ставил свои личные амбиции или личные интересы, стремясь к власти, к должности любым путем. И такие люди могут идти на все ради своих интересов, даже на явное зло. В исламе есть запрет таких путей. Запрещается достижение блага, ставя якобы благие намерения харамным, запрещенным путем или запрещенными средствами, например, подкупая избирателей, использование черного пиара в отношении друг друга, распространение ложной информации и слухов. Граждане, братья и сестры, не продавайте свои голоса. Наш пророк Мухаммад саллаллаху алейхи вассалям сказал: «Ля-аналлахи раши валь мурташи». Проклял Аллах дающего и берущего взятку. Продажа голосов, так же как и подкуп, является харамом, является большим грехом, так как вы нарушаете договор, который сами подписали. То есть я имею в виду договор о выборах, который вы подписываете. Именно проведение выборов на основании соревновательной конкуренции. Значит, вы поступаете несправедливо. В Коране Аллах Субхану ва Тааля говорит: «Уфу билюхут». Держитесь договоров. «Инна ахда кана мас'уля». Поистине о договоре вы будете спрошены в судный день. Власть, согласно исламу, это всего лишь испытание от Всевышнего Аллаха. Как вы получаете ее и как распоряжаетесь с ней. В хадисе наш пророк Мухаммад саллаллаху алейхи вассалям сказал: «Поистине вы будете стремиться к власти, а потом в судный день будете об этом сожалеть». Власть – это значит огромная ответственность перед Всевышним Аллахом в судный день. Ведь отвечать придется за каждого человека, за каждого обделенного или обиженного. Наш пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Каждый из вас есть пастырь, и каждый пастырь несет ответственность за свою паству. Каждый отвечает перед Аллахом не только за себя, но и за своего ближнего, за свою семью, за все общество и за всю страну, в которой он живет». Ислам призывает вас к единству, исправлению намерений и творению благих дел. Запрещается сеять вражду и ненависть ради достижения своих целей. Регионализм, трайбализм, национализм, радикализм и фанатизм – все эти крайности запрещены Всевышним Аллахом, и это является злом, которое несет вражду, фитну, большую угрозу для мира в обществе и стабильности. В Коране Аллах Субхану ва Тааля говорит: «Вата'аввану алял бирри ва таква, ва ля та'аввану алял исми валь удван». Соревнуйтесь в благих делах и не соревнуйтесь в грехе и вражде. Хочу предупредить о недопустимости разделения народа по региональным, национальным или другим различиям в политической борьбе. В
Коране Аллах Субхану ва Тааля говорит: «Фа'тасиму бихаблиллахи джамиан ва ля тафарраку». Держитесь за ветвь Аллаха и не разделяйтесь. К сожалению, часто в политической борьбе могут использоваться разные черные технологии, провокации, чтобы посеять вражду и разжечь конфликт. Агрессивность, поспешность решений не от веры, а от сатаны. Наш пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: спокойствие, терпимость и ожидание, прежде чем принять какое-то решение, от Аллаха, а торопливость в поступках – это от шайтана. Довольство Аллаха можно заслужить, конечно, не только через намаз, орозо, но и через другие виды поклонения, совершение благих дел в обществе и для его блага. Помогайте ближнему, помогайте бедному, обучайте других, защищайте справедливость, говорите правду, осуждайте зло, исправляйте общество, но подавайте, самое главное, пример личными делами, а не только словами и обещаниями. Но делайте это честным путем, с чистыми намерениями ради довольства Всевышнего Аллаха. Подкрепляйте свои слова конкретными поступками и делами, ведь вы за слова свои будете спрошены в судный день перед Всевышним Аллахом. Мы только обязаны напомнить вам об этом, потому что это наша ответственность. Всевышний Аллах Субхану ва Тааля в Коране сказал: «Пусть будет среди вас группа людей, которые будут призывать к добру, повелевать одобряемое и запрещать предсудительное. Именно они окажутся преуспевшими». Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.